Пойдемте на базу. Я хочу вам кое-что показать. Представляете, эта машина получает сигнал о пожаре, приезжает на место и ликвидирует возгорание. Меня зовут Сирена. Я хочу с вами дружить. Вот это поворот! А? Это что, землетрясение? А ну, кыш отсюда! Кыш! Пернатые разбойники! Мы что, застряли? Похоже, им нужна помощь. Я думаю, турбозавры могут нам с этим помочь. Срочно собирайте спецотряд! Что вы там хихикаете? Ваши друзья в большущих шарах застряли на озере. Смотрите! У меня здесь пожар! Тревога! Что с ним? Он какой-то странный. Ну как вам? Вау! Всего-то нужен был современный подход. Красота! Турбозавры. Привет, Сирена. Смотри в кино с 29 июня. Круто!